Еще интересный фактор. Там, где обрабатывали гранстаром, в расчете где-то 25 грамм давались на гектар, ячмень остался, то есть осот остался ну, немножко прижженный. И э, в отдельных местах даже не, не уничтожен. А на участке, где работали э, с препаратом мочевинка номер два, Асота нет. Асот полностью уничтожен. Походу, ну да, ладно, я вот это А АО, а, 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 а открыто от акционерное общество. Возле весной мы обрабатывали это поле. поле номер пять. И вот просто сравнение. Вот смотрите, какие сравнения. Вот поле обработано индицидом, Поле обрабатывало фунгицидом ковбой. Вот. И просто сделали эксперимент пол, пол это самое, да, мы пол половину. Да, мы Да. Мы да. Пол мы забрали И уменьшили на пол раза норму расхода. И у нас получилось сравнение. Вот эта норма, покажите, вот эта норма, то, что положено 150 грамм на гектар, вот это 100 грамм на гектар мы И там получилось более чище, чем я по, по, по